У моего ребенка кашель, но ваш педиатр назначил леденцы, промывание носа и свежий воздух. Почему вы не назначаете ничего от кашля? Действительно, до 6-7 лет в международной практике и в международных протоколах, и в отечественных нет рекомендаций для назначения противокашлевых сиропов, муколитиков и так далее, поскольку для ребенка они небезопасны. У малыша несовершенный кашлевой толчок, в связи с чем противокашлевые препараты, муколитики могут просто навредить и усугубить состояние. Более того, мы не всегда назначаем ингаляционную терапию, используем для этого всего лишь 2 препарата чаще всего, поскольку они оправдали свою безопасность, свою эффективность и подтверждены отечественными инструкциями и международными протоколами в том числе. Пожалуйста, помните о том, что каждый случай заболевания и каждый ребенок, он строго уникален и индивидуален. Нет единого подхода для всех. Есть определенные показания, есть определенные состояния, которые может определить только доктор на приеме.